женщина, которая ушла, не будет беспокоить вас звонками и баловать субботу пирожками, рассказывать, что ночью не спала. Ей будет абсолютно все, что ни одной с рыбалки смс-кой, что удочки старой порвались лески, а рыбы в речке спрятались на дно. Та женщина, которая ушла, не будет вспоминать объятия ваши и станет на одну потерю старше. Но у нее, как прежде, два крыла. Впрочем, не льются слезы по щекам от запаха духов чужих и сладких. Она уйдет, не бросив взгляд украдкой, а вместо вас возьмет себе щенка. Та женщина, которая ушла, по центру дарца ваше фото вклеит. В десяточку без промаха сумеет попасть, она бы иначе не смогла. И на страницах ваших в соцсетях ее в гостях не встретите случайно. И не вздохнет о вас ночами тайно. Корабль не хочет знать о якорях. Вы будете не раз ее просить, чтоб поняла, открыла и простила. Под дверью с орхидеей и текилой, с козырной клятвой на руках носить. Она откроет дверь, не помня зла, рубашки не со всеми ее размера, со счастьем на лице, а в сердце с верой. Та женщина, которая ушла.